Здравствуйте, меня зовут Лена, и если вы хотите посмотреть, как я все-таки сделала этот фальш-камин, то оставайтесь со мной. Моя история с этим фальш-камином началась еще в прошлом году, когда в преддверии новогодних праздников мне захотелось создать такую атмосферу новогоднюю, тепла, уюта. Ну, я думаю, что к новогодним праздникам, когда на улице идет снежок, всем этого очень хочется. Поэтому я стала копаться в интернете, копошиться и придумывать какую-то идею фальш-камина. Потому что в квартире, настоящий камин — это несбыточная мечта. Электрокамин стоит очень дорого. И я стала копать и нашла идеи. Кто-то делал из коробок, обклеивал бумагой под кирпич, кто-то делал их из гипсокартона, но там нужно было покупать профиля, сверлить, что-то клеить, вырезать. В общем, сложновато. Думаю, нет, нужна мне идейка попроще. Потом я наткнулась на идею изготовления из пенопласта. Кстати, да, фальш-камин сделан из пенопласта. Но там они, в общем, выпили кирпичики. И если их выпиливать, как-то выскабливать, то это сколько мусора, это потом полгода выметать этот пенопласт из всех щелей. Это же невозможно такое дело. Ну и стала я сидеть, думать и гадать, как же это сделать. Потом подумала, пенопласт, он же легко плавится. Его можно просто разрисовать паяльной лампой. Я так и сделала. Поэтому я процесс этот немного сфабриковала. Сейчас я вам покажу основную часть этого процесса. Вам понравится, и он будет прост в изготовлении. Это может сделать, если честно, даже ребенок. Конечно, с помощью родителя, потому что деткам все-таки паяльной лампой пользоваться не стоит. Так, нам потребуется 4 листа пенопласта широких и 1 тонкий для крышки. В камина мы брали пенопласт толщиной 5 мм. Дальше мы приготовили линейку, маркер, клей для склеивания багетов, паяльник, рулетка, клей ПВА, кисточка и салфетка. После того, как мы вырезали все детали, нужно расчертить кирпичики. Я взяла длину кирпичика 12 см. И рисуем эти кирпичики в шахматном порядке. Вот что в итоге у нас должно получиться. А теперь достаем паяльник. Теперь проводим линии, только не глубокие. Итак, черновую работу мы уже сделали. А теперь повторно проводим по тем же линиям паяльником, но только уже без линейки, для создания более натурального эффекта, такого с изгибами и фактурами. Итак, в итоге вот это у нас должно получиться. Теперь нам потребуется вода, клей ПВА. Немного добавляем водичку и тщательно размешиваем кисточкой. Теперь берем салфетку и разворачиваем ее в один слой. И так постепенно накладываем на весь камин и декупажем его салфеткой. Я прорывала салфетку в швах, и он получился достаточно фактурный и очень натуральный. Ждем, пока все высохнет, и приступаем к склейке деталей. Кисточку лучше взять такую малярную, побольше. Это у меня просто под рукой и не оказалось. Хотелось вам показать, поэтому попалась такая. Вот что в итоге у нас получилось. Буквально за пару часов оно подсохло. А теперь я вам расскажу, что же мы использовали все-таки вместо огня.
Внутри я использовала LED-свечи, так как у нас дома есть ребенок, и все-таки это пенопласт. И не очень целесообразно туда ставить свечи настоящие. Поэтому LED-свечи, кстати, очень хорошая штука, и долго горят. И, в общем, свечки уже хватило на год. Батарейки мы еще не меняли, пользовались достаточно часто. Бывало и забывали, и утром просыпались, а они еще горели. То есть они, кстати, сделаны из натурального воска. Свечка горит. У нее внутри индикатор. Если дунуть, то она перестает гореть. Дунуть еще раз, и она зажигается, загорается. И натуральные, и настоящие свечи, и LED-свечи, просто для создания массовости. А вниз я поставила, вернее, даже не я, а мой муж когда-то пылесосил. У нас был вот такой вот декоративный сундучок. Ему некуда его было поставить, он ему мешал, чтобы вот хорошо пропылесосить. Он сюда его поставил. Я так посмотрела, мне понравилось, поэтому я его, в принципе, тут так и оставила. Я выключила освещение для того, чтобы вы посмотрели, как он горит. Потому что все-таки при освещении совершенно не видно, что свечки мигают. А так, правда, очень натурально. По-уютному очень. Итак, я надеюсь, что вам понравилась идея с таким фальш-камином и в исполнении с паяльной лампой. Если понравилось видео, то ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Пока-пока!